много лет назад, в середине 80-х, мы решили построить на горе Кидыквырпах, горы Лавозерской тундры, рядом с поселком Ревда, горнолыжный подъемник. Пара поколений комсомольцев до нас пыталась эту работу сделать, но у них ничего не вышло. Наверное, энтузиазма не хватило. А вот у нас команда была такая отчаянная, мы взяли и построили. А после нас стали оттуда выживать. Вот в результате получилась вот такая вот песенка. В деревушке той, что за много верст, помирал народ от цинги до слез. Им бы жить да жить, да детей рожать. А они твердят, негде хлеб сажать. И откуда к ним тот пришел чудак? По глазам, видать, станет жить не так. Оглянул окрест, есть где пашню пахать. Помоги, народ, с поля камни убрать. И кто видел раз те груды камней, говорил тот час, здесь не будет полей. Доходила молва от седых старожил, ни один до тебя здесь свои кости сложил. На худых плечах камни с поля нес, на пустых харчах, но не пролил слез. Подгибались колени, не дрогнул хребет, а холеные дети только ржали вслед. И кто слышал скрип на его зубах, уходили в тень, пряча в землю взгляд. Кто-то камень поднял, засмеялся народ. Только время зря тратишь, он уж завтра помрет. Разошлись все по своим домам, на белых печах предались снам. А на утро встав, не поймут никак, половина поля осталась в камнях. И один решил, дам ему сухарь, все равно сгниет, сухаря не жаль. А потом скажу, что кормил весь год, а то вдруг не зря он здесь спину гнет. Без меня бы он завшивел от блох, не кормил бы я, он давно подох. А зима придет, я скажу, сосед, не пора ли нам поделить посев? А другой чудак на колоду встал и кричал в народ, я мотыгу дал. Уж скрипят жернова, стали воду лить. Без пшенички пшеничное поле делить не поймет батрак, не поймет никак. Что за шум в толпе, кто тут друг, кто враг? И пока народ промеж собой толковал, со второй половины он камни убрал. Распахал, посеял, собрал урожай, а соседних сел все к нему бежат. Ничего не жалко, сам бы все отдал, только вместо пшенички ему тычут медаль. Оборзел народ, а какой-то нахал бьет себе в грудь, мол, не там распахал. И ушел бедняк, а на следующий год люди мрут, а на поле лебеда лишь растет. Ну, слава богу, лебеда не заросла. Подъемники продолжают работать, и мы не зря сделали то, что мы сделали.